А полюбят тебя обязательно за другое. За то, что чужому и невдомёк. Самое, что есть для тебя простое, будет кому-то и шарм, и шелк, родинка, ямочка или дурной акцент станет кому-то чудом, почти пророчеством. И то, что ты себе не видел столько лет, кого-то спасает от серого одиночества. И полюбят тебя обязательно не за то, не за то, над чем ты всегда стараешься, но как ты ходишь, как снимаешь с себя пальто, может, как плачешь, но скорее как улыбаешься, как грызешь колпачок от ручки, ловишь такси или волос отводишь ладонью от лица, как с утра ноешь, как не знаешь, куда идти, и как в фильмах болеешь до подлеца. Может, вдруг ты зевнешь на какой-нибудь важной встрече и сконфуженно сморщишь лоб. И полюбят тебя именно в этот вечер. Не за что-то, а вовсе наоборот.